Как уже не единожды говорилось, на сегодняшний день единый государственный экзамен является обязательной формой сдачи выпускных испытаний во всех школах страны. 19 июня закончились все сроки для пересдачи обязательных ЕГЭ по математике и русскому языку. Как дальнегорские школьники прошли один из ответственных этапов своей нынешней жизни, нам рассказала ведущий специалист отдела образования Наталья Гончарова. Те экзамены, которые мы знаем, Результаты уже пришли. Я хочу сказать, что э, Дальнегорск сдает ну, неплохо. То есть ну, даже хорошо, как бы, да, лучше, чем в прошлом году. Вот. А, например, русский из количества всех сдававших русский 253 человека сдавало, э, прошли проходной балл, набрали 250 человек. То есть 99% э, русский язык люди сдали да, в Дальнегорске. Два человека это... Ученики текущих лет не сдали, и один ученик лицея. Вот, ну то есть результаты по русскому хорошие. Например, сто процентов у нас люди сдали информатику. Все, кто 15 человек заявлялся, они все набрали проходной балл. Проходной балл достаточно хороший у них, даже у нас получается выше, чем в крае получился. К сравнению, экзамен по информатике сдали 15 человек из 15, и средний балл по Дальнегорскому округу получился 62,14, в то время как по краю этот показатель составляет всего 53,51. Хочется отметить ученика гимназии «Исток» Илью Гулькова, который в очередной раз показал один из лучших результатов не только в Дальнегорске, но и во всем крае. У нас по русскому языку, если туда посмотреть, Смотрите, значит, стобальников у нас нет. Но зато у нас есть 2-3 человека, которые сдали 98 баллов набрали, 92 балла набрали. То есть это вот медалисты наши, они подтверждают свои медали. Вот, то есть, ну, как бы результат хороший, по русскому языку хочу сказать хороший. Также у нас английский язык 100% люди сдали. Тот, кто выбрал английский язык, то есть тоже сдали хорошо. Ну, то есть чувствуется, что, например, люди выбирали ну, с умом уже, да, то есть шли на тот предмет, который действительно нужно. Еще два предмета, биологию и физику, сдали практически все учащиеся, выбравшие их для сдачи. Так из 47 человек, сдававших биологию, не сдали лишь трое. И по физике из 84 учащихся также лишь трое не набрали проходной балл. Плохо дело обстоит у нас с историей. То есть история как-то ну, была трудна для Дальнегорска. И в крае, в общем, тоже средний балл по истории небольшой. Например, в крае средний балл целых 29 сотых, то есть это немного, вот. А у нас получилось так, что у нас всего 67 процентов учащихся справились с историей, то есть 17 человек не смогли набрать минимальный порог, да, и получается, что баллов не набрали, то есть. Вот здесь вот как бы провально получилось у нас. Хотя ну, неожидаемо, ну может быть, не знаю, от чего это было зависеть. То есть ну, сейчас вот проходило собеседование с управлением школ, да, то есть ну, как бы всем поставлено, что ну, что-то делать с этим. На следующий год будут готовиться к более... В самое ближайшее время ожидаются результаты по знанию. Напомним, что очередной год подряд это один из самых массовых экзаменов. Математика нас тоже не порадовала. Значит, в этом году получилось так: из 261 ребенка, которые сдавали, значит, сдали, да, то есть прошли минимальный порог 197, 64 человека не смогли преодолеть этого порога значит из них 8 учеников прошлых лет которым уже нельзя пересдать ну, то есть они имеют право сдать только один раз да? вот 11 учащихся а лицей номер 39 им тоже пересдавать нельзя вот и э, два ученика у нас те кто русский Порог минимальный не прошли, то есть им получается аттестат, они уже точно не получат, потому что у них два экзамена ну, такие, да, то есть вот эти уже точно люди на следующий год к нам придут ЕГЭ сдавать. Значит, и 43 человека у нас 19 июня в резервный день сдавали математику повторно пробовали себя еще раз. Стоит сказать, что главной ошибкой этих 43 человек стало то, что они не захотели воспользоваться своими мозгами, а прибегли к данным, размещенным в интернете. Многие воспользовались данными из интернета которые сейчас ну, как бы муссируются да, в, на телевидении, ну, везде там, в прессе, что вот выложены, были выложены кимы, и вот можно было бы значит, воспользоваться, может, там за какие-то деньги люди это покупали. Большинство учащихся после собеседования мы услышали от директоров, которые, получили, которые не набрали минимального балла, это хорошие ученики, которые учились на 4,5. Ну, я считаю, что они просто воспользовались как бы не тем, чем нужно, не своим умом, а вот какими-то ответами, которые были, может быть, в интернете. Понимаете? И такая картина, она по всему краю. То есть э, не только мы одни так как бы плохо сдали да, математику. Мы, у нас на, нашем, на нашей базе находится пункт первичной обработки, где собираются материалы по ЕГЭ с Тернея, с Ольги. Там. То есть мы ну, как бы можем вам сказать, что да, действительно так, так, так же провально, как бы и во всех остальных районах. Вот. Но жалко детей, которые учились хорошо и не, ну, не, не смогли, как вам сказать, даже... Не захотели воспользоваться теми знаниями, которые дала школа, а просто решили как бы списать, списали неудачно. Будущим выпускникам хочется пожелать не повторять ошибок нынешнего выпуска и стараться приложить как можно больше усилий при подготовке к экзаменам. Ведь от этого зависит ваша возможность поступить в выбранный вами вуз.